Здравствуйте, подписчики и гости моего канала. Вот решила все-таки сделать я камин из коробок, пеноплекс или как он там называется. Принесла с работы коробки, купила такую плиту, потолочную плитку для кирпичиков, скотч, клей, пистолет клеевой. Давно уже планировала его сделать, вот решила все-таки начать. Коробки мне пришлось обрезать, так как они были сильно высокие. Это 1,7 м, наверное, были. Я их обрезала на 76 сантиметров. Где топка будет, я вырезала кусок пенопласта этого, или как он там называется. И вот приблизительно вот такое вот вырисовывается. Приклеила я коробки. Все зафиксировала малярным скотчем. Ну и оставляю на ночь. Пусть хорошенечко высохнет. Ну а потом продолжим. Ну вот третий день. Я сегодня обклеила его офисной бумагой. Ну почему еще верхушки нет? Закончился клей. Вот когда приклею, еще и верх обклею. А потом будем уже его декорировать. Ну как-то так вот он у меня получился. Обклеила, в общем, топку. Как я и говорила, что обойным клеем клеила эти плиточки. В общем, хочу сказать. С этой стороны я не укрепляла, ну, в плане того, что какая была коробка, она начала выпирать. Но я думаю, когда задекорирую, это не будет видно. Но хочу сказать, что с этой стороны я мазала и коробку, и плитку. Здесь как-то больше она, вот видите, выперла. Пришлось мне тут вот этими иголочками зафиксировать, чтобы оно приклеилось. А с этой стороны я просто мазала саму плитку. Но все равно чуть-чуть она как бы деформируется. Ну, не знаю, как при высыхании будет. А так, в общем, вот такая беда. И теперь я вот не знаю, как обклеивать дальше. Ну, что-нибудь придумаю, попробую. Хотя с этой стороны у меня коробки двойные. Я их обклеивала углы. И вот, в общем, не знаю. Посмотрим. Чем? Может, на клеевой пистолет начну клеить. Ну вот, наконец-то я закончила свой камин. Вот такой он у меня получился. Хотела, сделала. Так что оцените мою работу, не судите строго, если что-то не так. Сверху я еще положила вот такую вот деревяшку. Этого гнома я шила параллельно, делая камин. А этого вроде как оленя, который похож больше на быка, чем на оленя. Я его делала в прошлом году. Оцените, пишите комментарии, буду очень рада, если что-то не так. Критику воспринимаю хорошо. Всем спасибо за просмотр. Пока-пока.